Всем здорово! И сегодня я покажу, как сделать костер в Minecraft Pocket Edition. Это наш механизм. Так, заходим в творческий мир. Так, вот, сейчас я покажу вам наш костерчик, который у нас будет. У нас получится вот такой вот костер. Красиво. Сейчас вам покажу, как его сделать. Нам понадобится дуб, лодки любые и факел. Ставим факел. Думаю, вы поняли, да, как делать? Ну, потом лодками так постепенно поворачиваем и делаем. Главное нажать на лодку и не факел не сломать. Он же красивый, да, костер? Так можно делать абсолютно каждый. Если очень выдвинуть. У нас почек неплохой, да? Так. Заденуть вот так вот. Все. Так, всем спасибо за... Подписывайтесь на канал, ставьте лайки. Всем удачи, всем пока.